Первая береговая линия. Таких предложений на рынке Сочи нет и не будет. У нас нет возможности больше строить на первой береговой линии. От 370 за квадратный метр. Маленьких площадей нет, есть 37, 44, 48, 56, 66. Можно выбрать. Прекрасные предложения, которые можно инвестировать, можно покупать для себя. Но знайте, что через 6 месяцев там будет X2. Буквально к лету мы понимаем, что цена здесь увеличивается в 2 раза. Поэтому не упускайте возможность, дайте шанс своим клиентам воспользоваться этим предложением.